По возможности сегодня, я буду говорить мало слов. Я, я думаю, что ты хочешь этими палочками мне поговорить, чтобы я не разговаривал. Один раз стала думать, почему это все происходит, и даже изучила труды Фрейда. Я много ответов нашла в этих трудах про себя. Я тогда опять скажу. Это знаменитый человек, который мог у меня 80-килограммовую женщину на вытянутых руках легко так через... Ну была просто из трудная. Я сейчас расскажу, о о, о, что. Я хотела хотела? Просто мне надо было через забор перейти. Мне просто надо было перелезть через забор. А он был вот такой. И там стояли люди, и здесь стояли люди. Все так оценили размер моего. Морот. Даже не подумал, как... А что надо нас делать? что ли? <laughs> Спасибо. Я просто первый признак, если это лента развязывается, это я хорошо пела. <laughs> С этой ленты, потому что действительно так вот как вот выложишься, и она развязывается. Один раз, видите, когда она развязалась? Я сидела на стуле, не шевелилась. Закончила песню, смотрю, лента вся развязана. Сидела одна. С Тут старый добрый анекдот. Ну, он очень старый, конечно, мы все практически знаем, почему у женщины вот такие мужчины, а мужчины вот такие. Знаете, почему должна как жить? Ну, приходит муж домой, а жена говорит. Где деньги? Нет, нет, нет. какие деньги? Женщина говорит, я вас поженею. Один раз все одно скажу и все. Один раз я пришла домой, позволила себе в 17 лет и 8 утра. Да ничего такого. Молодец. Так она медведь, дверь Я пришла на улицу, это же не ростовский Потому что все а там питерский. Я говорю, ва! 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 Открывает окно. Я гуляла, туда иди! Вот тут окна наши, а здесь идет подъезд, а здесь нашей соседки Смиральды Васильевны. Я ее совсем, знаете, я считаю, это вообще образец красоты и беспобедимости такой женской. Вот. Она, знаете, она, всегда красила волосы в фиолетовый цвет и курила сигарету. Звали ее Смиральна Васильевна. Одна, ну, соседки по пятому этажу. И бабушка, иди где гуляла! Закрывает дверь. И опять, ба! Ну, ба! Стыдно же. Восемь утра. А по мне же видно, что я не вышла, а еще только не пришла. В этот момент открывается еще одна форточка. И Смиральна Васильевна. Спокойный человек. Надя, не позорь весь двор! Пусти ее домой! Ой, да, браво, вот так. Ладно, извините, что болтали, но... Что ты нарисовала мне? Вика, хорошо. I love you. Отлично. How do you do? What's your name? I love you, девочки. See you around. Первое, что я в итальянском языке и последнее, в принципе, это анекдот, который звучит так. Браво на директор не оказывает тут а да, и сюда свата, другая школа, ты пячешь. Мама до прибыли, но конфондари Лота, только ну любит Что ли? Да. Кто понял, спасибо. Потому что в переводе с итальянского мама встречается, говорит, сынок, какой ты молодец, ты такой довольный и радостный идешься из школы. Он говорит, мама, и надо будет поход в школу с его возвращением». итальянский, где одни яхты миллионы Миллиарды стоят яхты. Но катину так. Что вы знаете, что мы забили? Честно. И что я не сошла с одного места, первое место. Здесь птицы. Я Потом успели, естественно, вставать, страна, и мы все пятнадцать человек не встали. Мы пели хорошо если не понимали, но не верили что то, что они Знаете, там не хватало в этом. Даже если вдруг вы что-то подумаете, не думайте. Что я сказала, сама не понимаю. Ладно, простите меня, пожалуйста, ради бога. Все, понятно. Полегче. Все, попался.